Итак, давайте посмотрим, что у нас получилось за второй месяц продвижения нашего автосервиса. Google реклама, скрин общей аналитики. Видим, что были паузы. Это моменты пополнения рекламного кабинета. Получили 58 600 рекламных показов. Получили более 1000 кликов переходов на сайт. Средняя цена за клик 21 евроцент. Это очень дешево потому что в среднем это 2-3, но минимум 1 евро. Дальше мы можем видеть, с каких стран, из каких городов переходили на сайт. Часто бывает, что показывают вот США, там Австралия, СНГ и всю мировую карту может показывать. Это результат того, что пробивается сайт по Google индексации и люди, которые ищут, услуги, которые собираются либо лететь, либо ехать в Испанию, либо у них там есть свои автомобили, и они ищут просто с этой страны решение своей проблемы. Из-за этого они гуглят с этих стран, а показывает их сайт, наш сайт в гугле именно там. Вот почему важно делать сошку и выходить за рамки города, потому что часто делается стратегическая ошибка и люди варятся просто в радиусе своего города. Как показывает наша практика, люди готовы ехать в Испанию, русскоговорящие, не говорю за испанцев, за 400, за 500 километров и даже более, чтобы просто качественно отремонтировать автомобиль. Всем известно, как в Испании тяжело иногда бывает с качественным ремонтом, и вот у нас был случай когда приехал человек из Мадрида, ему назвали ценник ремонтирования автомобиля там около 11 тысяч евро. А наши ребята сделали буквально там за пару сотен евро, поменяли, потому что проблема была не, не та, о которой говорили. Вот так элементарно сохраняются деньги, нервы владельцам автомобилей. Потому вот мы видим, что у нас большая часть это Испания, Украина, есть США, даже Англия, Молдова, Франция. И у нас русскоязычная только версия сайта. Если бы мы сделали этот сайт на четырех языках, там русский, украинский, английский, испанский, то вот тут бы показатели были намного ярче. И если бы мы его вывели по сошке, намного чаще и больше переходило бы людей на сайт с других стран. Но это все время, это ресурсы, задачи пока такой не ставилось по этому проекту, потому мы делаем только на русскоязычную аудиторию. Вот видим у нас с Мадрида, с Валенсии, с Барселоны, Аликанте, Таравьехи, Мурсия и Пальма. Если это все комплексно прокачать по всем четырем языкам, то вот тут показатели будут намного ярче. И даже не придется платить за рекламу, а люди все равно будут видеть и ехать Видим источники Paid Search, это платная реклама. Direct это прямой, прямой переход по ссылке, когда я, например, беру, беру и скидываю ссылочку своему другу и он переходит сразу по ссылке. Organic Search это у нас SEO, видим 14 переходов есть и есть социальная сеть. Это у нас результат запуска, есть такая тип рекламы в Google, максимальная эффективность. Это рекламная кампания, которая не так давно была выпущена Google. Она соединяет в себе три типа рекламных кампаний. Это видеореклама, это классическая контекстная, то, что вы видите, когда гуглите что-то, и баннерная реклама. И вот мы видим, что у нас появились интересные сайты и источники, откуда переходили у нас люди. Вот 99 человек перешло с YouTube. Если мы будем наращивать количество видео, количество бюджета, которые мы можем выделять на Google рекламу, то вот эти источники будут прокачиваться автоматически. Вот эти показатели будут расти. И тут будут сотни тысяч переходов. А сотни тысяч переходов, это означает десятки новых клиентов. Каждый клиент, это там в среднем человек 200, 300, 500 евро. Можете посчитать, сколько это стоит. А на рекламу мы тратим там, ну, пускай 200-300 евро в месяц. Опять же, это по источникам разбития. И вот почему я взял этот скрин, потому что я хочу вам показать время, которое проводят люди с разных источников. Вот Organic Search, это SEO, -шка. это когда просто люди гуглят и находят сайт не по рекламе, то что вверху первые 3-4, иногда 5 мест занимает, это ниже. И вот мы видим одна минута. То есть они полностью доверяют сайту, они заходят, они читают отзывы, они читают информацию. Они внимательно изучают. Видим, что из платного трафика 28 секунд. То есть это в два раза меньше. Это означает, что у людей уже проблема, они ее пытаются решить намного быстрее. Но 28 секунд это тоже... Ну, это хороший средний показатель принятия решений. То есть мы не в интернет-магазине, когда нам надо выбрать что-то из 30 вариантов. Мы понимаем, что у нас есть проблема с автомобилем конкретная. И наша задача просто найти тех людей, которые это сделают качественно. И они ознакомятся с информацией. И вот этот показатель просто идеальный для именно такого формата для платного трафика и того сайта, который мы сделали. Потому я бы качал акцентированно именно платный трафик и органический. Тут также мы можем видеть показатели. Это главная страница посещаемость. Видим динамику. И видим, когда у нас закончилась Google реклама, сразу все пошло на спад. А так тут было бы более полторы тысячи посетителей за месяц. Видим показатели активности клик – это форма заявки, либо форма по телефону. То есть 88 кликов нажимали на телефон. Но это не означает, что они все звонили. Иногда они просто сохраняют или просто пробивают номер, смотрят, или есть ли в WhatsApp и так далее. То есть это не всегда означает звонок. Но вот эти показатели нам говорят о том, что это не боты, это живые люди, которые реально вот session start, first visit, то есть мы видим, сколько людей из 1200 человек пришло впервые. User engagement – это вовлеченность юзера, то есть сколько он читает, на какие картинки он клацает, смотрит ли он видео, смотрит ли другие разделы скроллинг, то есть клики, мы все понимаем, мы все видим. И если э, вам будут э, наливать искусственный трафик там ботами и так далее, вот эти все показатели тут будут э, минимальные. Вот это еще один параметр, как мы можем отследить реальный ли это трафик или нет, потому что часто будут э, и делают недобросовестные добросовестные подрядчики, которые берут деньги, которые не запускают все активности, они таким образом экономят эти деньги, забирают себе а вам наливает технический трафик. Вот это если так делается, то вот тут будут показатели минимальные. У нас тут активность хорошая, это значит, что это органический человеческий фактор. Это уже Google My Business. Я был удивлен, что тут многие бизнесы не имеют угол точки. Если имеют, то она не заполнена, она даже неправильно названа, потому что нужно учитывать, по принципам SEO и SMO, Social Media Optimization и по SEO, то есть не просто назвать ее от балды, а нужно понимать, какие ключевые фразы в ее название даже интегрировать. То же самое по наполнению. Google точку нужно вести практически так же, как и страницу Instagram. Закидывать фото, видео, просить, чтобы оставляли отзывы. И вот мы видим, как у нас увеличилась активность действия в компании это все действия которые производятся с google точкой то есть они ее находят они переходят на нее, они смотрят фото, смотрят отзывы, нажимают на сайт, нажимают на телефон, смотрят э, рабочий график. И вот этот параметр означает, что мы набираем обороты при одном и том же бюджете, по, по факту, но активности на Google точке все больше и больше. Это означает, что узнаваемость компании растет. Это у нас аналитика, откуда и как узнают информацию о компании в Гугле люди. И вот мы видим, 59% это карты Гугла, 24% это поиск Гугла. И тут вот разделение идет на скампов. И с мобильных устройств у нас 60 процентов и плюс 24 это получается у нас 84 процента людей они ищут с телефона вот почему нужно обязательно обращать внимание на мобильную версию сайта если ее нету мобильной адаптации а до сих пор так делают некоторые недобросовестные подрядчики то вот этот показатель он будет уменьшать конвертацию платного органического трафика в реального клиента. Имеется в виду, если будут проблемы с мобильной версией и ее адаптацией. Потому тут очень нужно проводить аб сайта и User Experience, так называемый показатель. Это опыт юзера, который попадает на ваш сайт. Если где-то там грузится страница 18 секунд, либо неудобная кнопка, либо кнопка куда-то выпала, то есть это все нужно перепроверять, а не просто сделать раз и забыть об этом. И если мы не найдем вот эти э, нюансы минуса там и на сайте, это нормальная техническая процессуальная работа, которую нужно проводить постоянно. Даже если вы перфектно, идеально все сделали, всегда нужно перепроверять. И вот мы видим по какому основному ключевому запросу чаще всего находят именно угол точку автомагазин это одно из двух основных направлений то есть это автосервис СТО и автомагазин потому что на запчастях также мы понимаем что бизнес может зарабатывать также неплохие чеки и вот мы видим, что по автомагазину, то есть задача была поставлена, задача выполнена. Из-за этого постоянно эти ключевые фразы упоминаются в названиях видео, в названиях постов, в названиях графических там и видео и креативах в рекламе везде у нас вот это проходит красной линией эти ключевые фразы это специально для того чтобы увеличить индексацию по этим фразам как в социальных сетях так и в гугле чтобы люди чаще и больше видели эту компанию. дальше телефонные звонки мы видим когда мы запустили рекламу их не так много но сам показатель что это уже работает то есть это синергия Google. точки гугл рекламы и ее узнаваемость растет и 8 звонков уже мы зафиксировали то есть 8 звонков если мы там даже накинем что половина отпала но 4 звонка это были реальные клиенты средний человек 300 там пускай евро, мы можем посчитать, сколько мы принесли уже денег. Сама э, логика, она работает. И вот эти показатели будут только расти с увеличением индексации сайта, с увеличением количества публикаций в социальных сетях, с увеличением оптимизации рекламной кампании. Все это будет работать в комплексе. Потому этот показатель нужно учитывать, нужно смотреть и понимать, э, как он двигается. Видите, у нас тут был до запуска мы тут прокачивали все запускали подготавливали и вот мы запустили дальше количество запросов на маршрут также мы видим как оно растет вот тут падение потому что это только новый месяц но мы уже видим, что половина уже там более 20 запросов было. А, то есть, скорее всего, что тут, э, в сентябре будет прирост еще больше, если мы не будем уменьшать рекламный бюджет и активности в социальных сетях. То есть, опять же, показатель пробития маршрутов, даже для ресторана, это очень важный показатель. Когда мы запускаем таргетинг, запускаем Google рекламу, мы должны понимать, что оно должно отражаться на пробитии точки. То же самое мы видим. Э, эту информацию по инстаграму когда люди заходят они видят адрес они нажимают и нам показывают это в аналитике также мы видим количество переходов на сайт. То есть, когда они открывают Google точку, вот почему нужно его делать. Это одна из десятков положительных причин. Они видят отзывы, они видят фотографии, они видят информацию о компании, они все видят, но они переходят на сайт. Если они видят сайт, то это дополнительный триер доверия и убеждения. Если сайт сделан грамотно, качественно, он убеждает их сделать какое-то конверсионное действие. То есть, либо звонок, либо заявку, либо пробить маршрут и приехать по факту. Это статистика активности страницы в Facebook. Мы видим, что прирост у нас есть. И вот недавно стрельнул один Reels там на 8 или на больше тысяч. Он растет и дальше сейчас по показателям этого скрин там два дня назад, один день назад и делал. Мы видим динамику, то есть чем больше мы загружаем рилсов, тем больше у нас идет показатель. И вот такие прострелы, они будут периодически пробиваться то есть мы можем загрузить за месяц примерно там ну 60 100 рилсов, но 2-3 стрельну там на несколько сотен тысяч, чтобы вы понимали таргетингом, мы можем за 100 евро примерно охватить 10-12 тысяч человек мы вот бесплатно получили 24 тысячи охвата органического, то есть вот это этот охват говорит о том, что мы сэкономили владельцу 200 евро но получили охват и вот этот показатель, когда мы рилсы Будем и дальше грузить. Тут будут сотни тысяч просмотров. Вот мы видим, что количество просмотров в минутах, более 2000 минут смотрели эти рилсы. Вот мы видим, в среднем охваты у нас больше там тысячи. Это уже второй шаг, который говорит о том, что мы раскачиваем маховик рекомендаций социальной сети. Изначально у нас там идут десятки, потом сотни, вот 560 охват, потом уже тысячи вот эти, больше тысячи. Это говорит о том, что скоро будет 3, 5, 10, 20, 30, 100, 200 и там по-другому из того у нас уже там был рилс, который который стрельнул более чем на 2 миллиона э, хвата. То есть вы можете представить, сколько это было сэкономлено денег, сколько один рилс принес именно виртуально цифрового авторитета и узнаваемости компании. И вот эти показатели также нужно смотреть, понимать и постоянно поддерживать эту активность. А это у нас в Инстаграме, то есть 37 тысяч мы сделали органического охвата. И вот мы видим, вот тут небольшая приписка такая, 3% from ads, то есть таргетинг. Всего 3% с этого показателя мы делали через таргетинг. Все остальное это органика. И мы сделали рилсами там более, ну, почти 36 тысяч охвата. Просто генерируя видео. Правильно его оформлено, правильно его по смол Social Media Optimization оформляется технический пост, то есть там и хэштеги, и описание, и какие ключевые фразы, все оно учитывается. И вот мы видим, что было сделано 95 публикаций, 24 stories, и все это нам принесло 37 тысяч охвата. То есть мы в Facebook сделали на 200 евро охвата, и тут у нас на 300 евро. То есть 500 евро мы сэкономили владельцу, и при этом сделали охвата более 50 тысяч человек бесплатно. Если мы будем увеличивать количество рилсов, то вот этот показатель также будет расти. Тут будут сотни тысяч охвата. Это сервис, который отслеживает индексацию сайта, то есть нам очень важно понимать, индексируется ли сайт, растет ли он э, в видимости в его гугле. И вот мы видим, что первый месяц у нас прирост 34%, это общая видимость сайта, то есть мы, за... мы отслеживаем сайт по нескольким сотням ключевых запросов и вот эти все ключевые запросы состоят у нас 100% и Google анализирует, по каким запросам вообще виден ли сайт, либо нет. Если он не виден, то вот у нас ноль, потому что мы только создали, только вывели сайт, и он уходит в индексацию. Хороший показатель индексации, прирост индексации общий по сайту в месяц это 3-4-5%. Это прям шикарно. У нас 34. При том, что мы делаем лайтово, мы не напрягаемся. И у нас русскоязычные запросы. 34. То есть мы за месяц сделали, как в среднем делают за 10 месяцев показать. Мало того, смотрим следующий месяц. Вот 2 сентября у нас была следующая проверка индексации сайта. У нас уже 60%. То есть мы за 2 месяца сделали, как некоторые ребята делают за 15-20 за месяцев. Вот так оно и делается. Это экономия ресурсов, это экономия нервов, это новые э, притоки клиентов, заявок. И если продолжать так и дальше, то у нас будет показатель тут около 90%. И это мы сделаем буквально там за 3 месяца. Это шикарное показателей и при том что мы делаем это партизанским маркетингом то есть мы не выжимаем с владельца последние деньги и сюда много не вкидывается просто очень грамотно все делается и вот мы видим это ключевые запросы у нас примеры да по валенсии мы работаем и вот мы видим что сайт был на сотой позиции это десятая страница гугла и он за месяц прыгнул на первую позицию. Вот у нас есть высокочастотный запрос. Это была у нас стратегическая задача пробить сайт по этому запросу. И вот мы вводим автомагазин Валенсии. Вот у нас есть сразу точку потягивает и пошла. Видите, это видео. Видео потягивает с Фейсбука. И первая позиция это наш сайт. Вот третья позиция это Инстаграм, Фейсбук. То есть мы YouTube подтягивает, то есть мы полностью забили этот ключевой запрос под клиента, под владельца бизнеса. И вот мы можем перейти в раздел видео, и тут просто вся страница одна, вторая, все, все усыпано в видео именно владельца бизнеса СТО. Если мы перейдем, изображение также видим, вот подтягивает Facebook, подтягивает YouTube. Все то, что мы делаем, оно видно. И когда люди приезжают в этот город новый, у них не всегда есть знакомые, которым они могут довериться в плане рекомендаций. Либо там спрашивает постоянно Facebook-группа. Они элементарно гуглят и гуглят на русском языке в чужой стране. И мы, зная этот момент, мы сделали все возможное, чтобы вывести нашего заказчика в Google, чтобы его видели потенциальные клиенты. И таким образом мы идем на встречу спроса. Давайте возьмем другой запрос. Замена турбины в Валенсии. Вот сразу подтягивает Google Shopping. Это рекламу ребята крутят. И опять же, вот у нас сайт нашего заказчика. Это этот сайт тоже я качал. То есть все сайты, за которые я берусь, они выходят в том Гугла также часто услуга замен ремня ГРМ Валенсии. Вот опять же сайт на первом позиции. Замена ресурсов. И так вот у нас мы по каждой услуге стараемся выводить и сайт, и Facebook, чтобы они вот сразу были видны. И вот видим два моих заказчика, они в топе. Вот так и приходят клиенты. Вот сюда переходим в раздел видео, опять же он тут есть. Также я как официальный представитель, партнер Google, я могу пробивать вот такие промокода для компании. Это бесплатные бонусные деньги. Если мы там потратим 400 евро за 1-2 месяца, Google нам даст в качестве бонуса еще 400. И вот мы выполнили условия до 23 августа, и он нам скоро... Она отчислит 400 евро бесплатно. Будет дополнительный рекламный бюджет. А это новая рекламная кампания для другого заказчика. Мы видим, что мы получим 1000, мы получим 800 евро, если мы потратим 1200 евро. Ну, 600 евро это хороший рекламный бюджет для Гугла, для Испании. И мы могли бы просто это прокрутить эти деньги и ничего не получить. Но зная эти нюансы, мы всегда стараемся принести максимальную выгоду заказчику. И вот мы потратим эти деньги и так, но мы получим через месяц 800 евро. Это на полтора месяца дополнительный рекламный бюджет. И вот мы потратим бонус на 800 евро, но приведем клиентов там на несколько тысяч евро. То есть мы на ровном месте сэкономили 600 минимум евро, 800 евро и приведем там десятки новых клиентов вот так мы и работаем это стиле партизанского маркетинга когда мы выжимаем по максимуму с каждого направления с каждого рекламного инструмента